Богдан Попов только вернулся с армии в родной город, а уже привлек к себе внимание пресса. Молодой человек рассказал нам о нынешней службе и поделился своими впечатлениями. Вот я вот с самого начала прям очень хотел служить. Раньше вообще никогда так не уезжал далеко. Как бы вот первое время очень тяжело было. Угу. Потом ничего, помаленьку начинаешь привыкать. Уже как-то поначалу-то, конечно, сложно. Там с утра вот эти все подъемы, все. Потом ничего, привыкаешь. Уже когда уже полгода служил, уже как, как будто всю жизнь в армии был. Служба в войсках связи, как признается бывший солдат, дала возможность не только побывать в некоторых уголках нашей страны, но и научила самостоятельности. Именно поэтому Богдан призывает молодых людей не уклоняться от армии, а смело идти служить и набираться навыков, которые несомненно пригодятся в жизни каждому мужчине. Все-таки это честь, как бы, это надо всем пройти. Мне кажется. Это в этом ничего нет сложного. Конечно, первые дни будет сложно, но потом все станет нормально. Мне кажется, надо всем ослужить. Это очень хороший выбор – отслужить в армии. Но оказывается такого же мнения, как и наш герой, придерживаются многие ребята. Все меньше молодых людей уклоняются от службы в армии. Недавно завершившийся призыв 174 отсрочки были выданы тем, кто получает высшее образование или имеет проблемы со здоровьем. Данная цифра является практически неизменной из года в год, но тем не менее план по призыву выполняется на 100%. На сегодняшний день у нас ушли войска 89 ребят. Проходят службу в различных регионах от... Владивостока до Калининграда. Войска попали, ребята, у нас в основном сухопутные, ВДВ, морская пехота, военно-морской флот, ракетные войска стратегического значения ну и так далее. Интересная воинская подготовка, желание получить военную специальность, а следовательные возможности иметь хороший заработок и различные льготы. Вот что является мотивацией к тому, чтобы не только провести один год в армии, но и остаться служить по контракту. То есть ребята идут, на призывной комиссии присутствуют и заявляют членам комиссии, что желают дальше остаться служить в армии. Ну, понятно, вопрос задаем, а кто будет работать здесь, на земле у нас, в городе, поднимать престиж. Ну, многие ребята ищут там трудоустройство, скажем так. В Саногорске не первый год выполняется план по призыву и по словам военного комиссара. Осенью этого года никаких изменений не ожидается.